Всех хотел бы поздравить с Рождеством Христовым, пожелать счастья, Божьей благодати. И то, что сегодняшний день и ситуация, которая сейчас происходит, хотелось бы понимать, что это знаменательно. С такой большой и светлой праздник. Хочу представить вам тренера заслуженного человека в футбольном мире, легенду советского и мирового футбола Анатолия Васильевича Динаева. Приглашен в наш клуб главным тренером для достижения хороших высоких спортивных целей. Підписали контракт, якщо не секрет. На рік, на два. Ну, це зараз э, в стадії э, э, говоримо, буде два плюс один, чи три роки контракт. Росіять, як вас відпускали за сафа, бо знаємо, що не дуже легко відпускали, як вдалося дало, як мовити, які умови, то входить. Да, так, так, звісно. Там залишив кусочек свого серця. И Тем более мы выиграли первую историю Узбекистана Азиатскую лигу, это аналог Ли Европы. Заняли первую историю Узбекистана, Клуб занял второе место. Поэтому, конечно, не хотели отпускать, но там работает президент, вице-президент современные люди, которые пошли в понимают, что я украинец, мне жить на Украине, Поэтому, когда мне предложили работать в Луцке, я с удовольствием согласился значит, возвращаться на Украину, когда ты вырос, когда ты здесь все отдал Украине, не только Украине, и Советскому Союзу, но и, и их командам. Поэтому они с пониманием отнеслись и отпустили.